Консорциум ЛНГ. Газ на Несколько, несколько документов было подписано. Подписывал представитель испанской компании. И, насколько ну, я понял, это сейчас выясняет технические вопросы, связанные была ли у него доверенность. Компания говорит, что такой человек у них не работает. Не слышал такого. Правда? Правда. Но он, во всяком случае, участвовал во всех переговорах от этой компании. То есть да. соглашение по... легально? Ну, самое главное, что мы начали строительство, что мы начали работу и что мы, вот, самое, что здесь главное, что мы очень быстро это сделаем, поскольку мы используем самую современную технологию, берем самый современный плавучий завод, и нам не надо строить сложную и дорастущую инфраструктуру на берегу. Поэтому мы работу начинаем буквально с завтрашнего дня. Я имею в виду не то, что сварка, сварка уже началась с этого провода, я имею в виду поставку плавучего завода мы ожидаем лет. Мы делаем все, чтобы завод прибыл летом. Значит, у нас там есть один сдерживающий фактор, это прокладка самого канала. Но мы сейчас ищем варианты с тем, чтобы уйти от прокладки, поскольку он как раз им как раз и лимитирован срок. Мы хотим это сделать быстрее. Юрий скажи, пожалуйста, вот говорят, что очень дорогие болты для что это за такие Які Серів? Які е колегі? Наші гроші говорять, що там дуже сильно переплачено. Дайте да інформацію ми обов'язково розберемось, що це таке дуже цікава інформація. А скажіть, будь ласка, що це за інструментальна сталь? Хто? Інструментальна сталь. Де? Ну, На цих бунтах є. Інструментальна, інструментальна сталь? сталь так. Інструментальна сталь це сталь, з якою виховується інструмент. Гайшні ключі, все інше. Тому це називається інструментальна сталь. А інша сталь – це сталь, яка йде на виховання корпусів автомобілів Якщо ви конкретніше запитаєте, я розберусь, можу вам відповісти. Але ми обов'язково перевіримо вашу інформацію. Дякую, скажіть, 21 судня призначено як кінець світу. Як уряд готується до цього кінця світу, чи є план заходів? Я не знаю, курят готується. Судя по вашому поведінці, ви до нього вже готові. Дякую.